Итак, здравствуйте! Рада приветствовать вас на своем канале в мастерской Ларус. Я давно не выходила в эфир, давно не вела блоги, но насобиралась впечатлений масса, и я решила сегодня поговорить об абстрактных картинах. Это такие картины, которые возникают вот какое-то настроение. То есть, когда хочется говорить на каком-то просто абстрактном языке, в живописи, не хочется там чего-то там дорисовывать, перерисовывать, а вот жить вот так вот и дышать в живописи свободно и легко, на языке красок. Вот это моя абстрактная работа «Капли солнца, брызги лета». Здесь можно искать образы, а можно просто смотреть на эти капли солнца, на эти живописные мазочки, и каждый будет видеть свою картину. Это такие вот каляки-маляки для взрослых, то есть рисуночки, которые отправляют тебя к твоему внутреннему ребенку. Этот внутренний ребенок рисует то, что он хочет, а не то, что задано. Вот так. Таких картин у меня собралось довольно-таки много, когда рисуешь то, что хочешь, а не то, что задано. Вот как это, допустим. «Лето красное» называется. Она текстурная. Она держится на цвете, на мазках, на мастихиновых росчерках. Вот такое перепутанное царство травы и цветов. Ни к чему не обязывает, но в интерьере будет смотреться изумительно. Когда хочется отдыхать от реализма, приходят вот такие картинки. Поближе поднесу. Когда росчерком мастихина можно создать город, можно создать мостик, можно создать такой сюжет, вот платан, даже можно разглядеть вот тут вот танцовщицу, вот тут вот, девушку или женщину, просто образ такой. Вполне интерьерная работа. Холст 45 на 45, квадратик такой вот. Но в интерьере будет существовать очень даже, очень даже. Следующая, вот такая тоже, такая вот, на первый взгляд странная картина, но это здесь тоже можно разглядеть свободу творчества, свободу самовыражения. Вот я хочу так, а не хочу, как говорят все. Странные картины, на первый взгляд, ну, вот, проходящего мимо человека, это вот такие мастихиновые вихри. Если заходишь сблизи, то можно просто утонуть в мазках. При отдалении этот сюжет складывается в нечто единое и уже читаемое. Вот такая картина. Вот так хочу. Вот так хочу. Да. Вот есть такая картина у меня. Абстрактная тоже. Она сначала создавалась, вот ум, что мне диктовал ум и образное восприятие, то я и нарисовала. А может быть не ум, а может просто то, что мне диктовало вдохновение. Я хотела что-то рисовать, а потом думаю, нет, если я еще проведу хоть один штрих какой-то, обозначающий что-то, то я испорчу эту абстракцию. Это абстрактное восприятие мира я испорчу. И поэтому вот осталась такая картина с таким красивым названием «Ветер с запахом полыни». «40 на 60» я подойду
вблизи еще вот так покажу. Вот что это. У каждого свое восприятие будет. У каждого свое. Ну, а такая симпатичная работка, которая не требует объяснений, но вызывает массу образов. Ветер с запахом полыни. В мастерской есть еще одна работа, которая, ну, я бы не сказала, что это абстракция, но выполнена она в свободной технике мастихина. Это масло 40 на 50. И опять рисую так, как хочу. Вот я в данном случае, это был июнь месяц, и она такая творческая. Все, что было у меня в душе на данный момент творческого такого энергии творчества, я все это вложила в эти мазки. Возможно, людям, которые любят именно крутой реализм, такой вот реалистичность такую, эти картины покажутся несколько странными, абстрактными, опять же. Возможно, не странными, а просто абстрактными. Но они имеют право быть, имеют право жить. Вот такая картина. Осень. Кстати, мне было так, переполняло меня вдохновение, что я вот из такого вот задничка взяла, схватила все, что было под рукой, и на вот такой вот ДВП нарисовала осень. Видите, девушка проглядывает нарисованная, процарапанная. Вихрь штрихов – это пастель. И опять же, вот где узнать, это оно или не оно? Это то, что надо, или не то, что надо? Для меня такой вот ценитель – это мой брат. Он пришел и сказал: Лариса, это супер. Что? Ой, как красиво. Все. И это для меня стало уже картиной. Вот нужно, чтобы близкий человек, искренний человек, который к вам относится искренне, оценил работу. Или вот такая тоже. От реализма она далека. Но насколько она красива. Открытым цветом, краской прямо из тюбика. Смотрите. Весенний букет такой. А живописи сколько там, боже. Это, наверное, тоже кому-то, возможно, придется по вкусу, придется по душе. Но главное, что она нравится мне, эта картина. Вот такая, не претендующая на реализм, но она красивая. Кто скажет, что она некрасивая? Ну-ка, смотрите. Пройдемся еще по этому букету. А вот тут, смотрите, какая она. Какие мазочки. Вот я думаю, что вот отсюда будет... Смотрите, ух. Да? Вот так вот. И тут вот я пошла, так сказать, в состояние художественное. Но это еще не все. Еще есть одна осенняя Георгины. Вот такая картина. Тоже здесь очень много образов. Вот. И она, по-моему, претендует где-то быть в стиле современном дизайне. Какие стили сейчас есть? Стиль лофт, да? Где вот кирпич вот такой вот прямо. Ну, вот такая картиночка у меня существует. Мастерская Ларус, город Покровск, улица Торговая, 8. И она у меня есть, и она здесь. Смотрите, какая она написана сочно. Здесь и образы, губы. Видите, в виде лепестков. Потом
Здесь еще очень много девушка, парень и девушка, и двое идут под зонтиком. В общем, эта картина очень читаема. Здесь много образов, которые скрыты, но они есть. Так что вам еще возможно показать такое, что далеко от реализма, но является живописью, является творчеством. Такая вот Венеция. Вот некоторые картины еще без рамок, но это не вопрос одеть раму на картину. Вот такая Венеция. Тоже сейчас подойду сблизи, вот так подведу. Вот она. Такая. Вот Венеция. Поэтому я хочу сказать, что если вы рисуете и у вас возникает что-то непонятное, но тревожащее, очень тревожащее и будоражащее ваше естество, будоражащее, то никогда не спешите ее не оценить. Бойтесь недооценить картину. Не выбросить, не закрасить. Вот. Возможно, сейчас я представляю, сколько дизлайков будет, если кто будет смотреть. Но мне она нравится. Ветер с запахом полыни. И я боюсь ее увести в какую-то другую сторону, в какое-то другое направление, нарисовать здесь что-то реалистичное. Даже не хочу. Ветер с запахом полыни. Почему-то ветер, даже не вечер, а ветер. Ну вот. Вот такие картины. Что еще показать вам из того, что у меня есть нового? Кстати, в августе очень много работ появилось новых. Вот такая мне нравится работа. Кстати, почему я ее вам не показала? Вот смотрите. Это же чудо. Чудное. Смотрите. Приглашаю в живопись. Смотрите. Говорят, что художник не должен хвалить свои картины. И существует мнение, что он должен быть скромным, стеснительным. Но кто же тогда похвалит ваши работы? И если они нравятся вам, то они, значит, естественно, не могут не волновать людей. Главное, чтобы то, что вы делаете, нравилось вам. Так, что еще? Ну, пожалуй, вот еще одна работа. Уж, как говорится, мечи, все на стол. Вот. Смотрите, голубой велосипед. Я не знаю, вот текстура. Видна? Работа небольшая, но здесь есть все. Конец августа, наверное. Лето подходит к концу. И вот такая вот работа. Опять же, мне было некогда, вот что было тут такое, то я и схватила. Так сказать, если для людей, которые любят, чтобы все было без сучка, без задоринки, это не мой метод. У меня может быть на заднике все, что угодно, вот тут на этом. Это значит, Ларисе было некогда. Ее переполняли разные образы.
переполняло вот такое творческое, и надо было быстро рисовать. Вот так вот. Ну и вот такую работу покажу, раз уж сегодня пошло такой у нас разговор о таких картинах. Вот эта вот картина возникла в конце августа, буквально, наверное, 30 числа, не подписана, нет. Вот, тоже такая же, полна образов, полна яркого открытого цвета. Вот. Без оглядки на зрителя, просто все это было внутри, наверное, жажда поехать на море, жажда приблизиться к морскому. Вот такая вот яркая мечта. Лето уходит или лето в разгаре, но, наверное, все-таки это август, лето. Лето подходит к концу. Вот такая вот работа. Кстати, здесь погулял мастихин. Вот эта работа очень быстрая. Вот просто как бы яркая мечта. Яркая мечта. Ну, дорогие друзья, мечтайте, рисуйте. И если вы видите картины, которые вам бывают непонятны или по вашему представлению они как бы недостойны, то это еще большой вопрос, потому что это большой вопрос еще, потому что ценителей много, но есть критерии, по которым и такие картины имеют ценность. Вот что значит искусство, насколько оно широко, разнообразно. Каждый может оставить в искусстве свой след или хотя бы картину. На этом всем до свидания. С вами была художница Лариса Изюмченко. Хорошего вам бабьего лета, теплого, солнечного, замечательного.